Знаем этот сюжет. Давыдись, Александр Сокулов, це аналитик аналити, консалтинговые компании. Александр, доброе утро. Доброе утро. Итак, по вашим наблюдениям, как-то изменилась покупательная способность украинцев и насколько в связи с ухудшением экономической ситуации в стране чего греха таить? Ну, конечно, стоит сказать о том, что покупательская способность украинцев снизилась, но при этом, как уже показывалось в сюжете, действительно мы видим то, что в торговых центрах достаточно много потребителей и покупателей. Это связан с тем с одной стороны, что потребитель находится в состоянии неопределенности и в связи с девальвацией национальной валюты uh -huh. и с подорожанием товаров не знает, какая будет ситуация в дальнейшем. И, возможно, uh -huh. стараясь себя немного обезопасить от того, что товары подорожают еще сильнее, приобретает их, надо сейчас, в данный момент. Uh -huh. С другой стороны, как уже также отметил психолог, тут тоже связано с тем, что вносит определенные позитивные моменты в свою жизнь и приобретает, возможно, те товары, которые которые ему доступны на данный момент. Это безусловно. А насколько в скором времени подорожают товары? Ну сейчас говорить уже сложно. Можно сказать о том, что уже товары подорожали и подорожали в различном размере. То есть если мы говорим о импортных товарах, uh -huh. то они, конечно, подорожали пропорционально росту курса доллара, то есть в среднем на 40-50, некоторые на 60 Если же говорить о товарах украинского производства, они тоже в какой-то степени подорожали, так как в себестоимости данных товаров тоже есть импортная, скажем так, составляющая. Однако это подорожание было не столь существенным, то есть скорее на 20-30 максимум. Но еще будет подорожание? В принципе, это будет зависеть от изменения курса национальной валюты, но я, я бы скорее говорил о том, что сейчас будет постепенное уже Снижение? скорее выравнивание цен. А зараз самым частным мусором этого запитания нашего спонсора Марк. марка Якобс Мы видели и помним Антирекорды э, валютные на прошлой неделе за давали практически 14 гривен. Mm -hmm. Был такой пик, да. Все-таки, если курс стабилизируется, и к этому есть предпосылки, ну, вы так считаете, есть предпосылки? А, что он конечно, стабилизируется, я да? думаю, что в течение нескольких месяцев курс должен Это означает, что и цены на товары будут соответствующие, да, то есть они каким-то образом... Они сделаются. останутся стабильными или наоборот пойдет а, снижение? Вы знаете, если курс стабилизируется на том уровне, который, допустим, закладывает наше правительство в бюджет, то есть на уровне 10,5, 11 гривен за доллар, то, конечно, на некоторые товары произойдет снижение цен, потому что импортеры будут стараться уже закладывать другие валютные риски uh -huh. на более низком уровне. Соответственно, это может повлечь к снижению цен. Но как часто бывает в нашей стране, подорожание товаров происходит достаточно быстро, а уже снижение цен может немного задерживаться во времени и оттянуться. Вот, Александр, на какие группы товаров интересно знать, ожидается подорожание, ваш прогноз? Ну, я думаю о том, что в первую очередь высокие цены останутся и будут, то есть на те товары, которые в первую, в первую очередь импортируют Украину, то есть это угу. техника, бытовая техника, электроника, это импортные автомобили, то есть на эти группы товаров тут полностью их цены привязаны к курсу uh -huh. доллара, и uh -huh. соответственно, как будет вести себя валюта, так и будет вести себя и цены на данные виды. Uh -huh. Вы, как специалист, что бы сейчас посоветовали в этот период покупать, вот, что будет в скором времени дорожать, что сейчас выгодно, купить? какие uh -huh. то товаров? Uh -huh. Ну, в первую очередь, наверное, теми это покупать те товары, которые э могут не портиться, да, которые могут сохранять свою потребитель свои способности качества А какие группы товаров? Ну я бы сейчас, если есть такая возможность, рекомендовал, конечно, это возможно приобретение жилья на первичном рынке, да, uh -huh. потому что большинство застройщиков фиксируют стоимость в гривне на том уровне, до кризисного уровне. И, соответственно, сейчас это является одной из таких, наверное, наиболее эффективных покупок, которые в будущем, конечно, жилье будет все-таки в дальнейшем дорожать, это в долгосрочной uh -huh. перспективе. Александр, глобальный вопрос. Все-таки, что на сегодняшний день расшатывает экономику Украины и какие факторы являются искусственными ну в первую очередь расшатывает конечно экономику это и как политическая неопределенность так и своего рода экономическая неопределенность то есть мы все зависит от того того внешнего финансирования когда мы его получим угу. то есть как только начнет Украина получать внешнее финансирование ситуация и в экономике начнет стабилизироваться ну и в целом конечно политический фактор тут не является немаловажным который угу. он также влияет на Ситуацию, а вот обычному украинцу, вот, нашим зрителям, да и нам, вот, люди, объясните, какую информацию фильтровать и не обращать на нее внимания, и не думать над тем, что вот катастрофа, завтра будет ужас, кошмар, экономика падает, что делать, ну, чтобы паники не было. Вот как э, себя успокоить и на что обращать внимание? Ну, в первую очередь стоит смотреть на то, что, скорее всего, самые э, пики, как вы уже сказали, э, уже это были, это уже, в какой-то степени уже были. Да. То есть, так, мы успокойте видели, нас. Э, дивали, резкую резкое снижение курса на прошлой неделе. Скорее всего, уже таких резких скачков не будет. Возможно, определенное колебание, но мы уже, наверное, скорее всего, не увидим таких резких uh -huh. повышения курса доллара. Ну, знаете, я вам что могу сказать. Если мы видим достаточно много украинцев в магазинах, неважно, где люди берут деньги, главное, что исходя из той ситуации, в которой мы оказались, все равно украинцы оптимисты. Это не может не радовать. Спасибо, Спасибо огромное. В Спасибо. студии Смидан Кузудын был аналитик, Александр Соколова, проведенный аналитик консалтинговой компании Александр. До встречи в нашей студии.